На третий день моего лечебного голодания у меня очень сильно забилось сердце. Я так боялась, что мне казалось, что, кажется, оно сейчас выскочит, и я умру, что что-то может произойти. На самом деле ничего страшного нет. В данном случае нужно просто съесть 2-3 ложечки меда. Можно прям с чаем, можно просто их съесть, запить водичкой, тут как вам удобнее, и все пройдет. И вот это вот сердцебиение такое очень резкое происходит потому, что у нас снижается сахар в крови. На третий день у нас организм переключается на утреннее питание. Организм начинает питаться жирами. Жиры, они очень не быстро растворяются, это не как углеводы, и поэтому идет нехватка, то есть снижается сахар в крови, но это все вот выравнивается с помощью просто 2-3 ложек меда.